вы знаете, что небеса решают, когда кого и с кем соединить? Нам Александр Сергеевич предлагает увидеть, как судьбы плетется нить. И музыка Свиридова поможет все старое по-новому понять и прикоснуться к тайнам бытия. Ведь в нашей жизни, право, все возможно. В конце 1811 года в поместье Ненарадово жил помещик Гаврила Гаврилович Р. Он славился гостеприимством, хлебосольством. К нему ездили со всех селений попить, поесть, поиграть с его женой в бастон, а еще посмотреть на его дочь, 17-летнюю, бледную, красивую Марию Гавриловну, которая еще была и богатой невестой. Вальс. Женщины, какие они были прекрасны в это время, и холодность куда-то исчезла. Они гусарским войскам кричали «Ура!» и в воздух чепчики бросали. Как билось русское сердце при слове «Отечество». Марш! Нашей Марии Гавриловне исполнилось 20 лет. Взрослая барышня. Несмотря на ее холодность, она постоянно была окружена поклонниками, но не давала никому никакого шанса, пока в ее замке не появился раненый гусарский полковник Бурмин с Георгием в петлице, с интересной бледностью, как говорили тамошние барышни. И Мария Гавриловна его очень сильно отличала. Нельзя сказать, чтобы она с ним кокетничала, но поэт, заметя их поведение, сказал бы: если это не любовь, то что же? Однажды Бурмин ее застал в саду под ивой с книгой в руках, в белом платье, настоящая героиня романа. Она делала вид, что его не замечает. Долгое молчание сподвигло его к разговору. Моя жена впервые подняла на меня глаза с криками «Не он! Не он!». Она падает в обморок. Свидетели в испуге смотрят на Бурмина. Он выбегает стремглав из церкви, прыгает в кибитку и был таков.
Он не знает, что это было за селение. Кучер, который был с ним, погиб. И он теперь не знает, встретится ли он когда-нибудь с женой. И вот его эта шалость теперь очень глубоко отомщена. Марья Гавриловна сказала: Боже мой, и вы меня не помните? Бурмин побледнел и бросился к ее ногам. Метель замела все кривые пути, чтобы вывести к счастью дорогой прямой. Нам нужно услышать, как сердце стучит, когда мы идем за своей судьбой. Душа знает точно надежный маршрут. Доверившись видению высшему, возьмем те подсказки, что боги дают, чтоб мир наш по-новому выстроить. Внутри ситуации трудно поймать момент, что тебя дожидается. Открой свое сердце, попробуй понять, что все не случайно случается. И явится принц твой на белом коне. Мечтай, как осоль, с вдохновением, и знай, что наступит счастливый конец. Метель станет благословением.